Всем привет! В этом видео я покажу, как разжигать костер чикен. Только не забывайте взять с собой воду. Я возьму потоп. Так, выходим. Вот здесь у меня ваннабиль. Ищем сначала камушки, а потом деревянные палки. Когда нашли, вот здесь вот здесь буду делать. И вот мы где-то тут, ага, вот доски, должны найти доски. Вот я их уже нашел. Объединяем их. И только делать это рядом с песком, а то он может распространиться на траву. Это такой. А ты подпишись и поставь лайк. Удачного отдыха.